Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. I'm going to read. A lot of echo here. Можно от эхо избавиться как-то? Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Кришна. Okay. Different kind of echo. Huh? It's different kind of echo, yeah. I am going to read from the 8th chapter of Bhagavad Gita. Прочитаю стих из 8 главы Бхагавад Гиты. And today is the text 9. 9 текст. I've been reading from these verses on Sunday, so I decided just to continue with the next text. Прошлое воскресенье я тоже читал из этой главы текст и решил продолжить сегодня ту череду стихов, которые мы читали. I'll read first the Sanskrit and then the translation and commentary by Srila Prabhupada. Вначале я прочитаю санскрит, затем перевод и комментарий Шрилы Прабхупады. And then I'll speak a few words, and then Бхактивиньян Махарадж will also speak. Я скажу несколько слов, и затем Бхактивиньян Госвами Махарадж продолжит. Кавим Пуранам Анушасатарам Анор Аниянгсам Анусмаридья Sarvasya dattaram achintya rupam aditya varnam tamasa parastat. Translation. One should meditate upon the Supreme Person as the one who knows everything, as he who is the oldest, who is the controller, who is smaller than the smallest, who is the maintainer of everything, who is beyond all material conception, who is inconceivable, and who is always a person. He is luminous like the sun, and he is transcendental beyond this material nature. Перевод. Думай обо мне, как о всеведущем, старейшей верховной личности, как о владыке вселенной, как о том, кто мельче мельчайшего, кто поддерживает все мироздание, как о том, кто выше всех материальных представлений, кто непостижим, и кто всегда остается личностью, как о том, кто сияет словно солнце, кто запределен материальному миру. Purport. Process of thinking of the Supreme is mentioned in this verse. Комментарий. В этом стихе описано, как нужно думать о Всевышнем. The foremost point is that he is not impersonal or void. Самое важное заключается в том, что Господь не безличен и не является пустотой. One cannot meditate on something impersonal or void. Невозможно думать о чем-то безличном или о пустоте. That is very difficult. Это очень сложно. The process of thinking of Krishna, however, is very easy and is factually stated herein. Excuse me? Yes, and is factually stated here. Но думать о Кришне, как яствует из этого стиха, совсем не сложно. First of all, the Lord is Purusha, a person. We think of a person, of the person Rama and the person Krishna. Прежде всего, Господь это Пуруша, личность, и мы должны думать о Раме или о Кришне как о личности. And whether one thinks of Rama or Krishna, what he is like is described in this verse of Bhagavad Gita. В этом стихе описаны качества верховной личности, будь то Рама или Кришна. The Lord is Kavi, that is, he knows past, present, and future, and therefore knows everything. Господа называют Кави, ему известно прошлое, настоящее, будущее, поэтому он вездесущ. He is the oldest person, Alati, because he is the origin of everything,
Everything is born out of Him. Господь — старейшее существо, ибо Он является источником всего сущего. Все исходит из Него. He's also the supreme controller of the universe, and He is the maintainer and instructor of humanity. Кроме того, Он — верховный повелитель Вселенной, хранитель мироздания, наставник человечества. He is smaller than the smallest. Он меньше мельчайшего. The living entity is 1/10,000th part of the tip of a hair, but the Lord is so inconceivably small that He enters into the heart of this particle. Размер индивидуальной души составляет 1/10 кончика, часть кончика волоса, но Господь так непостижимо мал, что входит в сердце этой крошечной частицы. Therefore, He is called smaller than the smallest. Будучи, поэтому Он называет тем, кто мельче мельчайшего. As the supreme, He can enter into the atom and into the heart of the smallest and control him as the super soul. Принимая такие маленькие размеры, Он в то же самое время остается вездесущим хранителем мироздания. Although so small, He is still all-pervading and is maintaining everything. Именно Он держит на себе все планеты. By Him all these planetary... This is quite different than what you're reading and what I'm reading. What's happening? The sentence is broken up different. Huh? The sentence is broken up different. Okay. Where was I? By Him all these planetary systems are sustained. Именно Он держит на себе все планеты. We often wonder how these big planets are floating in the air. Мы часто недоумеваем, как такие огромные планеты держатся в пространстве. It is stated here that the Supreme Lord, by His inconceivable energy, is sustaining all these big planets and systems of galaxies. Здесь сказано, что по своей непостижимой энергии Верховный Господь держит на орбите все огромные планеты во всех галактиках. The word achintya, inconceivable, is very significant in this connection. Никто не в силах охватить. В этой связи примечательно слово achintya, непостижимый. God's energy is beyond our conception, beyond our thinking jurisdiction, and is therefore called inconceivable achintya. Никто не в силах охватить умом энергию Бога, поэтому ее называют непостижимой achintya. Who can argue this point? Кто станет спорить с этим? He pervades this material world and yet is beyond it. Пронизывая собой весь материальный мир, Господь при этом находится за ее пределами. We cannot comprehend even this material world, which is insignificant compared to the spiritual world. So how can we comprehend what is beyond? Мы не можем понять даже то, как устроен материальный мир, который совсем незначительный по сравнению с духовным миром. Так как же нам постичь то, что лежит за его пределами? Achintya means that which is beyond this material world, that which our argument, logic, and philosophical speculation cannot touch, that which is inconceivable. Ачинти — это то, что находится за пределами материального мира, то, что невозможно понять, используя логику и философские рассуждения. Therefore, intelligent persons, avoiding useless argument and speculation, should accept what is stated in scriptures like the Vedas, Bhagavad Gita, and Srimad Bhagavatam, and follow the principles they set down. Поэтому, не тратя время на бессмысленные дискуссии и рассмышления, разумные люди должны признать истинное то, о чем говорится в Священных Писаниях, такие как Веды, Бхагавад-гита и Шримад-Бхагаватам, и следовать содержащимся в них наставлениям. This will lead one to understanding. Так они смогут обрести истинное знание. Ом агьяна тимирандасья гананджана салакая чакшу онминитам нена тазмай ши гуравей намаха мукам кароти вачалам пангум нангаяте гарим Yat-kripa-tamaham vande shi-gunandina-tananam. Nama om Vishnu-padaya Krishna-prasthaya-bhutale Shrimati-bhakti-vidanta-swamin-iti-namane. Namaste Saraswati-devi-gauravani-pucharane Nirvashesha-sanyavadi-pastachyade-satarane. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu-nityananda Shri-dvaiti-gadadhar-shivasati-gaurabhakti-vrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Before I begin speaking, could I ask if there's anyone who was here for the first time? Прежде чем начать наше обсуждение, хотел спросить, есть ли кто-нибудь из присутствующих, кто пришел на нашу программу в первый раз? Поднимите, пожалуйста, руки. Oh, okay, many.
Очень много. It's good for me to know this. Я очень рад, что это прояснил. Welcome. Добро пожаловать. And I hope it will be a fruitful visit for you. Надеюсь, что ваш визит не пройдет впустую сегодня. And that you will find something relevant for your life in both our speaking and in your association with those who are attending more frequently. И я надеюсь, что вы сможете что-то извлечь или применить для себя, для своей жизни из вашего посещения, из вашего визита, также из бесед с теми, кто приходит на наши программы чаще, чем вы. And if you have any questions, please feel free to ask them. И если у вас возникнут вопросы, пожалуйста, не стесняйтесь, задавайте. This verse from Bhagavad Gita, as explained in the commentary by His Divine Grace Srila Prabhupada, is emphasizing one important point. Это стих из Бхагавад-гиты, как объясняет в своем комментарии к этому стиху его божественная милость Бхактивиданта Свами Прабхупада, подчеркивает один очень важный принцип. Is the foremost point, he says, is that Krishna is not impersonal or void. Он сам об этом говорит здесь словами, что самое важное обстоятельство заключается в том, что Господь не безличен и не является пустотой. And that point is being elaborated on here in this verse, when Krishna provides various ways that one can meditate on Him as a person. И в этом стихе сам Кришна объясняет этот момент очень подробно, описывая различные аспекты себя как личности. Because the verse is encouraging one to meditate on some object. Потому что этот стих побуждает человека, вдохновляет его медитировать на Господа как на личность. And these verses that we've been reading from this chapter, which is entitled "Attaining the Supreme," provides us many different ways that one can meditate on the Supreme. Эта глава называется «Достижение Всевышнего» и дает нам различные способы медитации или размышления о Всевышнем Господе как о личности. For instance, in the previous verse, Krishna says to think of me in the form of Krishna. Например, в предыдущем стихе Кришна говорит, что ты должен помнить обо мне как о Кришне. And at the same time carry out your prescribed duties of fighting. И в то же самое время продолжать исполнять свой долг и сражаться. Arjuna had a prescribed duty he had to perform, and therefore in the execution of his duty, it was also a way for him to think of Krishna. Арджуна, его собеседник, был воином, поэтому его предписанным долгом было сражение, и он мог сражаться и одновременно помнить о Кришне. And previous to that, Krishna said a very important verse, which is oftentimes quoted by our spiritual master Srila Prabhupada, that antakali chamameva smaran mukva kalevaram, that whoever at the end of his life quits his body remembering me attains my nature. И в одном из предыдущих стихов, который очень часто цитировал наш духовный учитель Шрила Прабхупада, Кришна говорит, что тот, кто в конце жизни покидает тело, помнит обо мне, сразу обретает меня или достигает меня. And all throughout the Bhagavad Gita and also in the concluding instructions Krishna gives to Arjuna, he also emphasizes this point again. И на протяжении всей Бхагавад-гиты Господь Кришна, давая свои наставления Арджуне, снова и снова подчеркивает этот важный момент. Манмана бхава мад бхакта мад яджимам намаскуру. He says to always think of me, worship me, offer your homages unto me, and you will come to me. Например, в этом стихе он говорит, всегда поклоняйся мне, посвящай мне свои мысли, думай обо мне, и таким образом ты придешь ко мне. Because this chapter is entitled Attaining the Supreme, therefore Krishna is giving many verses which are relevant to anybody who wishes to attain that a state of existence which is the topmost place to attain. И поскольку эта глава, из которой мы читаем сегодня, называется «Достижение Всевышнего», в ней как раз говорится о том, как человек может достичь этого высшего состояния бытия, которое вообще достижимо. Now, for some, there may be other places they may be very eager and they may consider to be topmost. Разумеется, многие люди могут считать какие-то другие места или уровни бытия высшими и стремиться достигнуть именно тех мест. In the Srimad Bhagavatam it is stated Vedanti tat tatvid vidas tatvad yajgyanam advayam brahmeti paramatmeti bhagavan iti shabjate, that learned transcendentalists who know the absolute truth, they call this non-dual substance Brahman, Paramatma and Bhagavan. Например, в Шримад-Бхагаватам, в другом писании, приводится стих, в котором
Говорится, что ученые, трансценденталисты, люди, стремящиеся к духовности, постигают эту высшую абсолютную истину в трех ипостасях, называют ее Брахман, Параматма и Бхагаван. Now this verse describes the absolute truth in different features. Стих описывает абсолютную истину в трех различных аспектах. So one feature is the Brahman feature, which is the impersonal absolute. Один из этих аспектов — это Брахман, это безличное проявление Бога. Which is can be achieved by those who have faith in the Upanishads and by those who perform austerities and are engaged in mental speculation to achieve the supreme. Этот уровень бытия достигается теми людьми, которые имеют, кто изучает Упанишады и которые совершают различные аскезы, изучают философию. And this aspect of the absolute truth is described as the impersonal feature of the supreme. Этот аспект абсолютной истины называется безличным. It is the all-pervasive energy of the Supreme, which is manifest throughout the entire creation. Это энергия Всевышнего Господа, которая распространяется повсюду, по всей вселенной. Elsewhere in Bhagavad Gita, Krishna says, "Mayatitam idam sarvam jagat avyaktam murtina." He says, "By me, in my unmanifested form, this entire universe is pervaded." В другом стихе Бхагавад Гиты Господь Кришна говорит, что им в его непроявленной форме пронизана вся вселенная. Therefore, Krishna describes His impersonal, he himself describes his impersonal feature by which he can be realized for those who worship him in this way. Другими словами, сам Господь Кришна описывает свой безличный аспект, который может быть постигнут людьми, поклоняющимися ему таким образом. Then another aspect of the absolute truth is the localized aspect known as Paramatma or Supersoul. Следующий, второй аспект абсолютной истины — это Параматма или Сверхдуша. Which can also be realized by dint of austerities and penances and by meditation upon the Supreme Lord within one's heart. Этот уровень, этот аспект Господа также можно постичь посредством аскез и покаяния с помощью медитации на Господа, пребывающего в сердце. And it is the feature of the Lord by which He pervades His creation in the heart of every living being. Это а тот аспект Господа или Его проявление, которым Он пронизывает бытие каждого живого существа без исключения. Elsewhere in Bhagavad Gita, Krishna says that He is situated within everyone's heart, and from Him come remembrance, knowledge, and forgetfulness. В другом стихе Бхагавадгиты Господь Кришна говорит, что Он пребывает в таком образе, в образе сферы души, в сердце каждого живого существа, и от Него исходит память, знание и забвение. And He also explains why He is situated within the heart of every being and the function that he fulfills by sitting within everyone's heart. Но зачем-то он сидит в сердце каждого живого существа, и Господь объясняет ту функцию, которую он выполняет там, сидя в сердце. Он говорит. He is sitting within the heart as the witness and one who provides sanction. Он говорит, что находится в сердце как свидетель всех поступков живого существа и как тот, кто дает дозволение на различные желания. And he is waiting for the living entity simply to turn to him and to seek direction from him. И он ждет, когда живое существо повернется к нему лицом и попросит у него руководства. Because also seated within the heart is the self, the soul. Потому что душа, я, находится также в сердце. And the example that is given is like the soul and the super soul, they are like two birds seated on a tree. Сравнивается положение души и сверхдуши сравнивается в этой аналогии с двумя птицами, которые сидят на одной ветви дерева. The individual soul is the bird who is enjoying the fruits of the tree. И индивидуальная душа — это птица, которая клюет различные плоды на этом дереве и пытается наслаждаться ими. And the individual soul is also the knower of his field of activities, which is his body. Индивидуальная душа осознает то поле деятельности, которое она имеет, то есть это тело. But the Paramatma is the super soul is known as the super knower. Но Параматма или сверхдуша, она обладает сверхзнанием. Because he's situated within the heart of every living being, not only does he know what's in the heart of that living being, but he also knows what's going on in the heart of all living beings. Поскольку та же самая сверхдуша находится в сердце всех живых существ одновременно, она осознает не только то, что происходит с этим конкретным живым существом, но и со всеми ними одновременно. Так so the individual soul is the knower of his field of activities, and the super soul, he is the knower of
of all living beings in the heart and situated in their heart. Индивидуальная душа осознает только свое поле деятельности, а сверхдуша, пребывая в сердце всех живых существ, осознает их всех одновременно. In fact, that is also described here in this verse, how he knows everything past, present, and future in everyone's heart. На самом деле, именно это также описывается в сегодняшнем стихе, где говорится, что Господь знает прошлое, настоящее и будущее. So, the Paramatma feature of the Supreme Lord is another feature of the Absolute Truth. Итак, Параматма, или сверхдуша, является еще одним аспектом абсолютной истины. And those who are worshippers of that feature of the Lord, they may also achieve that realization of the Supreme. И те, кто поклоняется Господу в этом облике, также могут развить себе это осознание. And then the Vedanti Tattvavidas, Abhrameti Paramatmeti Bhagavan Iti Shabdyate. Third feature of the Supreme Lord is that of Bhagavan. Следующий, третий аспект абсолютной истины — это Бхагаван. And the Bhagavan is the personal aspect of the Supreme Lord. Bhagavan, although is situated within everyone's heart, he also exists eternally in the transcendental realm as a person. И Бхагаван — личный аспект Верховного Господа, хотя он пребывает в сердце каждого живого существа, но одновременно с этим он пребывает в своей личной трансцендентной обители. And to realize that feature of the Supreme Lord, Krishna recommends bhakti-mama-vajanati yavanyas-chasmi-tattvata. To know me as I am, he recommends that you engage in bhakti devotional service. И Господь Кришна рекомендует тем, кто хочет постичь их в этом облике, в образе Бхагавана или абсолютной личности, поклоняться ему. So these three features are the primary features of the absolute truth. Это три аспекта, главный аспект абсолютной истины. And they can be realized according to one's method of worship. И человек может познать любой из этих аспектов в соответствии с методом поклонения, который он выбирает. In fact, yesterday we were speaking on a similar topic, describing an example which is given by one of our acharyas about how to understand these approach to these different features of the Lord. И на самом деле вчера мы уже обсуждали аналогию, которую приводит один из предшествующих духовных учителей или ачарий. Эта аналогия помогает понять, как эти три аспекта совмещаются в одной личности. He was giving the example of milk, which is pure white. Он приводит в своем примере молоко. Молоко — это жидкость белого цвета. And he says that milk is one substance, complete substance in of itself. Так, молоко, говорит он, — это цельная вещь. But it can be understood in different ways by the different senses. Однако познать эту субстанцию или предмет молоко можно по-разному, в зависимости от того, какие чувства мы применяем к этому. One can look at milk and see that milk is white. Например, можно посмотреть на молоко и увидеть его как белую жидкость. With the sense of the eyes, one sees, yes, this is milk, it's white. Посмотрев на молоко, можем увидеть, да, это белая жидкость, молоко. With the tongue, one can take the milk, taste it, it's sweet. И попробовав молоко на вкус, языком мы ощущаем сладкий вкус. So the tongue can understand the sweetness of the milk. Итак, язык может понять сладость молока. Tongue doesn't understand the whiteness of the milk. It understands the sweetness of the milk. Язык не может понять белый цвет молока. Он может понять сладкий вкус. With the sense of touch, one can touch the milk, and the milk is cold. И мы можем использовать тактильное чувство, чтобы понять, что молоко, например, холодное. So by the sense of touch, then one perceives the temperature of the milk, hot or cold. Тактильное чувство позволяет нам понять, что молоко горячее или холодное, оценить его температуру. With the nose, one can smell the milk. It's very aromatic, very rich, must be fresh milk. И применив обоняние к молоку, можем понять, что оно, например, свежее, поэтому пахнет замечательно. Or one may even hear about the qualities of milk. Или человек может на слух воспринимать качество молока. And may hear about milk and understand its qualities through hearing, but still it's not the complete experience of milk. Он может выслушать обо всех качествах молока, но даже такой опыт или понимание не является полным. Now Rupa Goswami, he gives this example to help us understand that according to the particular method of worship, one may understand a certain feature of the Lord. Рупа Госвами говорит, что в соответствии, приводит пример, чтобы проиллюстрировать тот факт, что в соответствии с тем методом поклонения, который выбирает человек, ему открывается определенный аспект Бога. That each of the senses and the object they perceive
in milk is compared to be a particular method of worship. В этом примере различные чувства, которые применяются к пониманию молока, сравниваются с различными методами поклонения Богу. And that is that for those who have faith in the Upanishads, they may realize the impersonal aspect of the Lord. Например, те люди, которые имеют веру в философию Упанишад, могут осознать безличный аспект Бога. Those who engaged in Jnana Yoga, they may realize the Supreme Lord is the personification of all knowledge. Люди, которые постигают Господа посредством гьяна-йоги, понимают Его как вместилище всего знания. In other words, or those who worship the Supreme Lord as a person, they may be understanding the Lord as Purusha, as the Supreme Enjoyer. Поклоняющиеся Ему как личности могут понять Его как Пурушу, что означает Верховный Наслаждающийся. So he says that just as these different methods of worship enable one to understand a certain aspect of the Lord. И Рупа Госвами говорит, что точно так же, как все эти различные методы поклонения открывают человеку определенный аспект Господа. The most complete understanding of the Lord is compared to be like the mind, which assimilates all the perceptions of the senses when it's experiencing milk. Но самый полный процесс познания Господа сравнивается в этой аналогии с умом, который сводит воедино и в единую картину все те разрозненные восприятия молока различными чувствами. In other words, the mind is actually compared to be like the process of bhakti yoga. И в этой аналогии ум сравнивается с процессом бхакти йоги. And bhakti yoga, through the process of bhakti yoga and the yoga of devotional service, one can realize the personal feature of the Supreme Lord. Бхакти йога — это процесс поклонения Господу, посредством которого можно осознать Его личностную форму или аспект. Which is the most complete understanding of the Supreme. Что является самым полным пониманием Всевышнего. Whereas the impersonal aspect of the Lord, the localized aspect of the Lord, is a partial understanding. The most complete is that ultimately He is the origin of everything. Поскольку и имперсональное, Krishna is the origin of everything. Поскольку и персональное понимание Господа, и понимание Его как локализованный параматма, пребывающий в сердце, все это лишь неполные, частичные аспекты понимания Господа, в то время как полное понимание заключается в том, что Кришна, Верховная Личность, является Высшим. And He is a person. And he is always a person. Он личность, и он всегда остается личностью. Never was there a time when he's not a person, and never in the future will he ever not be a person. Никогда не было времени в прошлом, когда он не был личностью, и никогда не перестанет быть личностью в будущем. In the beginning of Bhagavad Gita, Krishna says to Arjuna, "Na tve vaham jatum nasam na tve nemi jnadipa." He says to Arjuna, "Never was there a time when you did not exist." Например, в Бхагавадгите Кришна говорит Арджуне: "Арджуна, никогда не было такого времени, чтобы ты не существовал." Never was there a time when all these kings in the battlefield did not exist. Никогда не было такого времени, что все эти цари, собравшиеся на этом поле боя, не существовали. Never was there a time when I did not exist. Никогда не было такого времени, когда я не существовал бы. Nor in the future will any of us never cease to be. И в будущем никто из нас никогда не прекратит своего существования. So Krishna is very clearly establishing his identity as a person who is always existing. Поэтому Кришна явно и недвусмысленно заявляет о себе как о личности, который вечен. Of course, Krishna was speaking, and which also indicates his personality. Разумеется, Кришна при этом сам говорит, что тоже указывает на то, что он личность. But he's also explaining that his identity is of an eternal identity was that he existed before and he continues to exist in the future. Но Кришна подчеркивает вечную природу своей личности, потому что говорит, что он существовал всегда в прошлом и будет существовать в будущем. Now, if everything was all one, then why would Krishna bother to differentiate between himself, the kings, and Arjuna? Если бы все было едино, зачем Кришна тогда утруждать себя различением между собой и Арджуной и всеми царями? Why would he go through the trouble to make such an explanation? He would just say, "Never was there a time when I did not exist." Если бы все было едино, зачем ему утруждать себя, говоря, перечисляя вот тебя, никогда не было такого времени, чтобы тебя не было и этих царей? Можно было бы просто сказать, никогда не было времени, когда меня бы не было. That's not what he says. Но то он говорит не это. He also makes a distinction: nor you, nor all the kings, and everyone else present. Он говорит, подчеркивает, что никогда не было времени, когда ни ты, ни эти цари не существовали бы. So in that we understand that Krishna is very clearly emphasizing the point about the eternal individuality of the soul and the eternal individuality of himself. Продолжает существовать в настоящем, поэтому Кришна подчеркивает этот момент, чтобы доказать, что природа индивидуальности души и его самого всегда вечна. And this, of course, is the most fundamental, basic, elementary
teaching of Bhagavad Gita about the existence of the eternal soul. Разумеется, это самые как бы азбучные прописные истины, описанные в Бхагавад-гите, которые говорят о вечности души, индивидуальной души. And of course, as Krishna goes on to explain the existence of himself, who is eternal and who is a person. И Кришна продолжает описывать также свою личность, говоря, что он вечен и что вечно остается личностью. Although he says, by me and my unmanifested form, this entire universe is pervaded. Хотя он говорит, что им в его непроявленной форме пронизана вся вселенная. He also says, matak parataram nanyat kinchidasti dananjaya. He says, everything rests upon me, just like pearls are resting on a thread. И в этом стихе из Бхагавад-гиты он говорит, что все покоится на нем, все сущее покоится на нем, как будто жемчужины, нанизанные на нить. This means that all of his energies are ultimately all emanations coming from him. Это означает, что все энергии в конечном счете являются его энергиями, они исходят из него. He is the fountainhead of all energies. Он источник всех энергий. He is both the origin and the dissolution of everything that exists throughout the entire creation. Он источник возникновения всего и также конечное упокоение всего во вселенной. Yet although everything is manifest through his different energies, he always remains individual and complete in himself. И хотя все проявляется посредством его разнообразных энергий, сам он остается всегда неизменным и полным, законченным сам себе. And he never in any way is depleted by the expansion of his energies. И когда его энергии исходят из него, это его не истощает. Now, this is inconceivable. Это непостижимо. And therefore, Krishna goes on to explain here in this verse that one may meditate on him as inconceivable. И поскольку это непостижимо, Кришна говорит в этом стихе, объясняет, что вот именно так о нем и нужно медитировать, как о непостижимом. He cannot be understood simply by the blunt material senses. Его невозможно понять просто грубыми материальными чувствами. And in fact, it explains that Takshi Krishna Namadid Nabhavedgrayam Indriyai, that Krishna can't be understood with the blunt material senses, but he can understand with understood with the purified senses. И поэтому в этом стихе говорится о том, что Кришну невозможно понять грубыми материальными чувствами, но он постижим очищенными, одухотворенными чувствами. Senses which have been purified by being properly engaged in the service of Krishna, the person. Чувствами, которые очищены, когда их правильно занимают в служении Кришне, личности. Who is also known as Hrishikesh, the master of the senses. Поэтому Кришну называют Хришикеша, что означает повелитель чувств. And anyone who engages in the service of Hrishikesh with his body, mind, and words, he actually can realize the personal feature of the Supreme Lord. Каждый, кто занимает свои чувства служения Хришикеша, используя для этого свои слова, свое тело и свой ум, могут понять Господа Хришикешу, повелителя всех чувств. Not simply by an academic study of the Supreme. Невозможно добиться такого понимания просто академическим изучением Всевышнего. Not simply by studying the Vedas can one understand him as the Supreme. Невозможно понять его просто штудированием Вед. But Krishna very clearly explains that one can know me as I am only by undivided devotional service. Но Кришна говорит, что он может, что его можно понять таким, какой он есть, благодаря безраздельному преданному служению. Because it is by devotional service that the Supreme Lord becomes conquered and then agrees to reveal himself to those who worship him as the Supreme Person. Потому что преданное служение Господу пленяет его, и Господь соглашается явить себя тому, кто поклоняется ему как верховной личности. Bhakti is the yoga of love. Бхакти — это йога любви. And the symptom of love is expressed through the medium of service to the beloved. И любовь проявляется служением возлюбленному. And for those who serve the Supreme and understand him as a person and serve to satisfy his desires. И те, кто поклоняется Господу, поклоняясь Ему как личности и пытаясь удовлетворить Его желания, then the Supreme, who is all-knowing, because He's in the heart of every living being, He reciprocates according to the method of worship. И поскольку Всевышний Всезнающий, поскольку Он находится в сердце каждого живого существа, Он откликается на такой метод поклонения. He knows if you want to know Him or you want to know His impersonal feature. Он-то знает, кого вы хотите понять, Его как личность или Его безличный аспект. He knows if you worship Him because you want some fruit of activity, some fruit of result, some gain. И Он также знает, поклоняетесь вы ли Ему для того, чтобы что-то поиметь с Него. You don't even have to tell him. He knows. Ему даже говорить об этом не нужно, он же знает. He's in everyone's heart. Потому что находится в сердце каждого. Just like one can understand the fragrance of a flower by being
close to the flower. Например, цветок можно вдохнуть, ощутить его аромат, просто находясь рядом с ним. In the same way, the Paramatma feature of the Lord, who is situated within the heart, He knows the desire of every living being. Точно так же Господь в образе Параматмы, пребывая в сердце каждого живого существа, прекрасно знает все желания этого живого существа. In the same way as a person can smell the fragrance of a flower, because he's very close to the flower. Точно так же, как человек, находящийся поблизости к цветку, может вдыхать и ощущать его аромат. So Krishna, in his localized aspect as the Supersoul, is close to everyone because he's right there in the heart. With every living being. Поэтому Господь в образе сверхдуши пребывает в сердце каждого живого существа и находится очень близко подле каждого живого существа, потому что находится прямо рядом с ним в сердце. So he knows what one is aspiring for. И поэтому знает, к чему стремится каждое живое существо. Not just the words that will convince him. И словами просто его не убедить. Many books are being written about people who had near-death experience, people who are out of body, watching everything above their what's going on in the time of surgery. Много людей описано и задокументировано этих случаев, когда люди, например, испытывали состояние близкое к смерти и испытывали себя отделенным от тела, или во время хирургической операции они вылетали из тела и наблюдали за собой и за всем происходящим сверху. Но освобождение не ограничивается просто пониманием себя как не тела. Who am I? What am I going to do when I'm not in this body? Хорошо, я не тело, а кто я? И что я буду делать, когда я уже не в теле? Or sometimes people are told that they're eternal, and when they hear they're eternal, they become very worried. You mean I have to live like this forever? Например, иногда людям говорят, что они вечные душа, и они очень пугаются, думают, ну как же так, если я вечный, что я буду жить вот таким образом вечно? Better I'm not eternal. Don't tell me that. I don't want to hear that. Лучше не быть вечным. Пожалуйста, не говори, не пугай меня этим. They have no conception of what eternal life is. What does it mean? У них нет никакого представления о том, в чем заключается вечная жизнь. Что это значит? Does it mean we have a house with a car and with a big yard and we live there happily thereafter? Что, неужели наша вечность сводится к тому, что у нас есть дом, машина в этом доме и какой-то огород возле этого дома, и мы там живем вечно в этом доме с машиной и огородом? What is eternal life? Что же вечная жизнь из себя представляет? What is it that makes me eternal and gives meaning to an eternal existence? Что же такого есть в этой вечной жизни, что придает ей вечно смысл? But that can be realized by those who engage their body, mind, and words in the service of Krishna. Вот это-то как раз и могут понять люди, которые занимают свои чувства, свое тело, ум и речь в служении Кришне. Because those who engage their body, mind, and words in serving Krishna have already understood what they do after they leave. Потому что люди, которые занимают свои чувства, свое тело, ум и речь в служении Кришне, уже поняли, что они будут делать дальше после того, как уйдут из этого тела. They continue to serve the person Krishna. Они будут продолжать служить личности Кришне. Without all the problems that come with the body. Свободные от всех проблем, прилагающихся к телу. Without the problems that come from the materially infected mind. И без всех проблем, которые возникают в оскверненном, зараженном инфекцией материализма умом. Without any of the obstacles of material life. Без всех препятствий материальной жизни. And that is the most satisfying for the self. И это ощущение очень удовлетворяет душу. And that is revealed by Krishna himself. И это раскрывается самим Кришной. But he says, if you want to know me, then you serve me. Кришна говорит, хочешь познать меня, служи мне. He wants to give everything. И он хочет дать все. He wants to give the most valuable gift. Он хочет дать нам самый ценный дар. Which is not simply a good bank balance. Этот ценный дар не сводится просто к большому банковскому счету. He is the supreme personality of Godhead, but he's ready to give himself. Он может, поскольку он верховная личность Бога, он может дать нам самого себя и готов к этому. What could be more valuable than the source of everything? Что может быть более ценным, чем источник всего сущего? And he is ready to give himself to those who serve him with love. И он готов дать себя тем, кто служит ему с любовью. He considers that love so powerful. That for those who love him, he becomes controlled by their love. Он считает любовь к себе таким могущественным чувством, сильным чувством, что покоряется тому, кто служит ему с любовью. That is the most wonderful feature of the Supreme. Это самый удивительный аспект или качество Верховного Господа. That although he is the supreme controller, хотя он высший повелитель, he is the supreme proprietor. Он владыка всего. He is the oldest of all living beings. Он старейший среди всех живых существ. He is the maintainer of everything. Он поддерживает все.
He's beyond all material conception. И он выходит за рамки всех материальных представлений. He's inconceivable to the mundane senses and mind. Он непостижим для мирских чувств и ума. These are all very personal features of the Supreme. Это все очень личностные характеристики Верховного Господа. But what can be more personal when the Supreme, who is all of this, becomes subordinate and a servant to his devotee? Что может быть еще более личностным, чем тот факт, что Верховный Господь, повелитель всего сущего, покоряется своему преданному? And he satisfies them and pleases them and gives himself completely to them. Он удовлетворяет своих преданных, всячески радует их и отдает себя в их руки. But only a devotee can ever understand. Но понять это может только преданный. Therefore, Krishna says, only by bhakti can you enter into the mysteries of understanding me. И поэтому Господь Кришна говорит, что только посредством бхакти или преданного служения ты можешь начать проникать в эту тайну, таинство обо мне. So this is the most complete way to understand Krishna as a person. И вот это самый полный метод постижения Господа Кришны как личности. Just as the mind can understand most completely the nature of milk by the assimilation of all the what the senses have received from their experience of milk. Как говорится в этой аналогии, только ум может собрать воедино всю разрозненную информацию в цельную картину из разных чувств о молоке. In the same way, the living entity can understand Krishna by the process of bhakti. И таким же образом живое существо может познать Кришну полностью благодаря процессу бхакти. And therefore, this verse is so nicely explaining different ways how to meditate on Krishna as a person. И поэтому в этом стихе рассказывается очень хорошо и ясно о том, как можно медитировать на Господа Кришну как на личности. And why Srila Prabhupada emphasizes that the foremost point in this verse is that Krishna is not impersonal or void. И поэтому Шрила Прабхупада говорит, что наиглавнейшим моментом, подчеркнутым в этом стихе, является то, что Господь не безличный, не является пустотой. Thank you very much. Now I think Bhaktivedanta Maharaj will speak. Большое спасибо вам. Теперь я передам слово Бхактивиданте Махараджу. Гьянам джана шалакая чакшурун милитам йена тасмай шри гураве намахам шри чайтанья мано биштам стапитам йена бутале сваям рупа кадамахям дадати свападантикам. Хе Кришна Каруна Синду, Дина Банду Джагат Пате, Гопеша Гопика Канта, Рада Канта Намостуте, Тапта Канчана Гауранге, Раде Вриндаванешвари, Вришабану Суте Деви, Пранамами Хари Прие. Ванчакалпатарубьяща, Крипа Синдубьевача, Патитанам Паванебьо, Вайшнавебьо Намо Намаха. Шри Кришна Чайтанья, Прабху Нитянанда, Шри Адвайта Гадатара, Шри Васади Гоура Бхактавринда. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Аджану ламбита буджаока накавада ту санкиртанай капитаро камалай такша вишомбаро двиджаваро Юга дарма палу вандей джагат приякаро коронаватару янтах правища. Мамавачи мамам прасуптам сандживая такила шакти дарах свадам наням счаста чарана шравана тва агадим прананнаму бхагавате пурушая тобья. Я попытаюсь добавить несколько слов к тому, что сказал Шрила Ниранджана Махарадж.
Восьмая глава Бхагавад-гиты объясняет способ приближения человека к Богу. Она называется «Обретение или достижение Всевышнего». И в сущности это сокровенное желание в сердце каждого живого существа. Отдает себе человек отчет в этом или нет, он ищет Бога. Все в этом мире ищут Бога. Мы все хотим красоты, мы все хотим любви, мы все хотим богатства. Все это разные аспекты Бога. Бог — средоточие всего того, что мы ищем в этом мире. И в конечном счете все ищут Бога. И чем раньше человек осознает, что он ищет Бога, тем больше шансов того, что он его найдет. Потому что мы в своих поисках Бога пытаемся найти какие-то искорки Его великолепия. Обрести немного богатства, или немного красоты, или немного здоровья, немного силы, немного славы, немного отрешенности, немного знания. Но все это, в конце концов, не утолит нашу жажду. Жажда, которая находится в сердце каждого живого существа, неутолима до тех пор, пока человек не соприкасается с источником всего того, что есть. Подобно тому, как вода все время стремится к океану, откуда бы она ни шла, она бежит вниз, она стремится к своему источнику, подобно тому, как огонь летит вверх к своему источнику, солнцу. Точно так же живое существо все время стремится к своему источнику, изначальному духу. Мы духовны по природе, и мы ищем этот бесконечный дух. И восьмая глава Бхагавад-гиты объясняет метод. Этот метод, с одной стороны, очень легко понять, а с другой стороны, далеко не так очевиден. Очень часто люди, становящиеся на духовный путь, думают, что Бога можно познать с помощью веры. Кришна не говорит об этом. В начале 9 главы, несколько стихов спустя, он скажет «Пратьякшавагамам дармьям сусукам картумавьяям», что в конечном счете веры мало. Вера нужна в самом начале. Вера нужна для того, чтобы человек мог сделать шаг в неизвестное. Вера нужна только потому, что мы еще не знаем Бога, не знаем, к чему мы придем, и для этого нужна вера, чтобы встать на этот путь. Но в конце концов, смысл духовной деятельности, религии, чего угодно, в том, чтобы получить живой опыт. Это очень важная вещь, потому что многие люди остаются теоретиками. Если мы довольствуемся тем, что у меня есть вера, и откладываем достижение Всевышнего до следующей жизни, то это значит, что мы смирились с тем, что Бог для нас останется теорией. На самом деле, глупо думать, что какое-то качественное изменение произойдет в нашем сознании в момент смерти. Жизнь дана нам для того, чтобы произвести это качественное изменение и постичь, почувствовать Бога реально в своем сердце здесь и сейчас. Очень часто люди имеют эту странную идею о том, что я могу жить как угодно, делать все, что угодно, я верю в Бога, я кладу свою копеечку регулярно по воскресеньям в какую-то религиозную организацию, у меня есть членский билет. Когда я умру, у меня спросят этот членский билет. Это как минимум самообман. На самом деле, это реальный самообман, который не дает человеку прожить жизнь по-настоящему наполненной. Жить нужно так, чтобы мы сейчас познали Бога. Чтобы мы поняли, что каждое мгновение своей жизни мы приближаемся к Нему, и чтобы в конце концов мы подготовились к этому критическому моменту, который называется смертью. И поэтому восьмая глава Бхагавад-гиты начинается с этого вопроса или является продолжением некоего намека, который Кришна сделал в конце седьмой главы.
В самом последнем стихе 7 главы Кришна говорит: «Если ты будешь знать меня таким образом, ты сможешь вспомнить обо мне в момент смерти». И начиная 8 главу, Кришна Арджуна, его собеседник, ученик, который олицетворяет нас, искателей духовной истины, задает ему этот вопрос: «Кришна, скажи мне, как я смогу вспомнить о тебе в момент смерти?» И Кришна начинает объяснять, что эта последняя мысль, которая приходит к нам в момент смерти, не есть случайность, что последняя мысль, приходящая к нам в момент смерти, есть закономерный результат того, каким образом мы живем и какие мысли мы культивируем. И в конечном счете, если мы будем культивировать определенное настроение или определенное состояние нашего ума, мы сможем вспомнить о Боге в момент смерти. И только это будет гарантией того, что мы окажемся рядом с Ним. Это последняя мыслеформа, последняя вибрация или последний образ, который возникнет в нашем уме и будет тем самым продолжением нашей жизни в следующей жизни, в нашем следующем существовании. Люди, которые переживали опыт околосмертного существования, которые переживали опыт клинической смерти или находились в каких-то критических ситуациях, когда они осознавали близость смерти. На самом деле смерть очень близка ко всем нам. Просто в нормальной жизни мы об этом забываем. И поэтому ведем ненормальную жизнь. На самом деле нормальная жизнь — это жизнь, которая постоянно напоминает нам о том, что все не исчерпывается рамками одной этой жизни. Так вот, люди, которые находились на грани смерти, они говорят, что вся жизнь в этот момент пролетает у них перед глазами. Они видят какие-то ключевые моменты, моменты, которые запечатлелись сильнее всего в их уме. И все эти ключевые моменты складываются в некий единый образ, который означает некое следующее существование. И в этой 8 главе Кришна объясняет величайший секрет. Он объясняет, как мы должны жить эту жизнь, чтобы быть уверенными в том, что следующая жизнь будет жизнью с Богом. Не жизнью в отделении от Него, не жизнью в зависти к Нему. Не жизнью, где мы обречены рождаться, стареть, болеть и в конце концов умирать, и снова рождаться, стареть, болеть и умирать. Кришна объясняет, каким образом качественно поменять нашу жизнь, наше существование. В самом начале Бхагавадгиты, в предисловии, Шрила Прабхупада объясняет поразительную вещь. Он говорит, что наше бытие протекает в атмосфере небытия. И в этом трагедия нашей жизни. Мы осознаем, что мы вечны, мы хотим жить, и в то же самое время вокруг нас одна смерть. Наши знакомые, наши близкие, наши родные, любимые, дорогие умирают. Умирают актеры, которых мы любили, юмористы, над шутками которых мы смеялись. Все умирают. Это трагедия человеческой жизни. И Кришна говорит, что нужно делать. Он говорит, секрет-то простой. Старайся думать обо мне, пока ты живешь. Маманус Мараюдеча, Майарпита Манобудхир, Маманус Мараюдеча. В предыдущем стихе, 8 стихе до этого, 9, который мы прочитали сегодня, Кришна объясняет это. Тасмат сарвешу калешу маманус мараюдеча. Старайся думать обо мне постоянно. Этот момент постоянного памятования о Боге – самое важное послание Бхагавадгиты. И Шрила Прабхупада комментирует эти стихи, объясняет, как это делать легче всего. Я не буду сейчас говорить, хотя я уверен, вы все знаете, как это легче всего делать, и тем не менее не пользуйтесь этим методом. Но, тем не менее, очень важный момент, который нужно понять здесь. Кришна говорит, думай обо мне, медитируй на меня, сосредотачивай свои мысли. И Шрила Прабхупада объясняет, что мы не можем сосредотачивать мысли на пустоте.
Сколько мы можем сосредотачивать мысли на пустоте? Попробуйте. Иногда так называемые йоги учат людей процессу медитации, они говорят, нужно смотреть в точку. Человек поставил точку и смотрит в нее. Ну хорошо, ну... Ради разнообразия можно посмотреть на точку несколько минут. Но сколько можно пялиться в эту точку? Можно попытаться впериться в нее и думать, что что-то произойдет. Беда в том, что велика вероятность, что вы станете точкой в следующей жизни. Если кто-то хочет стать точкой, то можно пытаться медитировать на точку. Но Кришна объясняет, что он не точка. Это точно. Для кого-то он точка, когда он говорит, что я смерть для обычных живых существ. Но здесь он объясняет свои качества. Медитировать значит знать, кто такой Бог. Медитировать значит видеть образ, значит понимать, каким образом он действует здесь. И в конечном счете медитировать на Бога значит понимать, что он личность. Тот же самый метод или о том же самом говорит Вьясадев, когда автор всех ведических писаний, всех методов духовного самосознания, всех путей духовного самосознания, объяснивший все это в ведических писаниях. В самом начале Шримад-Бхагаватам он объясняет «Сатьям парам димахи». Давайте же размышлять об этой высшей истине. И до этого он описывает качество высшей истины. Точно так же, как в этом стихе Кришна говорит «Кавим Пуранам», «Анаураниям сам», «Кавим Пуранам», «Анушаситарам», «Анаураниям сам» и так далее, «Адитьяварнам», «Тамасас Парастат». Здесь Кришна перечисляет разные качества своей личности, и точно так же в самом начале Шримад-Бхагаватам. Вьясадев объясняет эту абсолютную истину, он говорит, что в конце концов мы должны понимать одну простую вещь. Бог не где-то далеко. Бог не находится где-то на облаке и не сидит и с грустью смотрит на нас и думает, что я теперь с этим буду делать и как я расхлебаю все это. Бог находится здесь, Он находится в нашем сердце. Бог, тот, кто создал этот мир, и мы можем взаимодействовать с Ним, взаимодействуя с этим миром. Джанмадясаято, ятаха. Бог — это тот, из кого все исходит, кто все поддерживает и кто в конце концов все разрушает. На самом деле мы не можем избежать Бога, как бы мы этого ни хотели. Потому что Бог проявляет себя, то же самое объясняет в Бхагавад-гите, в виде воздуха, в виде воды. И Кришна говорит, что вы можете помнить обо мне, даже когда пьете воду. Я вкус воды. Я есть вкус воды. Апсохам расу каунтея. О каунтея, помни, что когда ты пьешь воду и чувствуешь вкус, это я. Что на самом деле помнить о Боге гораздо легче, чем не помнить о Нем. Потому что не помнить о Нем невозможно, если человек понимает, кто такой Бог. Если человек понимает, что Бог проявляется всюду и что Бог находится в сердце каждого живого существа. Даже если мы забудем, что Бог находится в воде и проявляет себя в виде бесконечных энергий, мы никогда не должны забывать то, что Бог находится в сердце нашего ближнего. То, что они не отделены от Бога, то, что они частицы Бога. Это не мешает ему находиться отдельно и иметь свое личностное существование. Говоря, что Бог находится всюду, в своих энергиях и в сердце каждого живого существа, мы, безусловно, не становимся пантеистами. Мы никоим образом не утверждаем, что Бог утратил свое личностное существование. Он говорит здесь об этом. Он говорит, «Адитья варнам», что я в конце концов нахожусь за пределами этой тьмы. Я есть солнце, и я нахожусь за пределами этой тьмы. Но тем не менее, в разных аспектах он находится всюду. И в сущности способ постижения Всевышнего – это постоянная медитация на то, что Бог находится всюду. Поэтому Вишну Сахасранам, тысячу имен Вишну из Махабхараты, который произносит умирающий Бижма,
Бхишма Дев, величайший святой. Я уверен, многие из вас смотрели Махабхарату и знают, кто такой Бхишма Дев. Перед тем, как уйти из этого мира, Бхишма Дев произносит 1000 имен Вишну. Эти имена начинаются с одного имени. Кто знает, какое первое имя Бхишма Дев упоминает? Он говорит «Вишва». «Вишва» значит «Вселенная». Первое имя Бога — это Вселенная, весь мир — это Бог. И дальше он говорит «Вишну». «Вишну» значит «тот, кто вошел всюду», «тот, кто является вездесущим». И не случайно Кришна здесь говорит, что качества мои непостижимы, потому что, входя всюду, я сохраняю свою личностную природу, я остаюсь личностью. В нашем понимании это абсолютно несовместимые вещи. Если я нахожусь всюду, то я не могу иметь определенную форму, потому что находиться всюду значит не иметь формы. А Кришна говорит, ну, так уж получилось, что я нахожусь всюду и имею форму. Если кто-то не понимает это, то, пожалуйста, прочитайте 10-ю песню Шримад Бхагаватам. Там говорится о том, как Яшода пыталась связать мою форму. И как она не пыталась, у нее ничего не получалось, потому что веревки, сколько бы она их ни связывала, все время оставались короткими. Хотя он находился как бы в одном месте. Это природа Бога. И когда мы думаем о Боге, мы должны помнить об этой непостижимости Бога. Это на самом деле одна из самых важных качеств, о которых мы должны помнить, то, что Бог абсолютно непостижим логикой, но Он постижим любовью. И память о Нем в конечном счете указывает на любовь. Когда Шрила Вьясадева в самом начале Шримад Бхагаватам говорит «Сатьям парам димахи», давайте же думать, размышлять об этой вечной истине, о истине, которая проявила себя здесь, в этом мире, которая породила все это, о любви, о красоте, которая породила весь этот мир и породила нас. А он в сущности призывает нас полюбить эту вечную истину. Потому что естественным образом, когда мы любим кого-то, мы думаем о нем, правильно? Кто-то когда-то кого-то любил? Любовь естественным образом сосредотачивает нас на объекте нашей любви. Когда нам предлагают заниматься искусственной медитацией, нам предлагают в сущности обрезать свой ум и попытаться сосредоточиться на чем-то, но это сосредоточение происходит само собой, когда мы начинаем любить этот объект. Поэтому суть не в том, чтобы искусственно медитировать, а в том, чтобы, постепенно понимая Бога и понимая Его красоту, в конце концов влюбиться в Него. И тогда мысли о Нем будут естественными. Я помню, в самом начале мне дали этот совет. Я только что вступал на духовный путь, я стал повторять Святое Имя. И мне сказали, ты должен думать о Кришне. Я сказал, хорошо, сейчас начну. О ком думать-то? Чё о нем думать? Мне дали палочку от коробку, пачку от индийских благовоний, там была изображена какая-то девушка с цветками в волосах. Как мне тогда показалось, сказали, это Кришна, думай о нем. Я попытался думать о нем, но, честно признаюсь, не очень получилось. Но в конце концов, мы должны научиться думать о нем, и все ведические писания об этом. В конце концов, все ведические писания, Шримад Бхагаватам или Бхагавадгита, учат нас, как думать о Боге, объясняют нам, кто такой Бог, и помогают нам связать наш ограниченный ум с безграничным сознанием, породившим этот мир. И когда наше сознание направляется должным образом с помощью ведических писаний, то в какой-то момент абсолютная истина по своей воле и по своей милости входит в наше сознание. Будет ошибкой считать, что
когда мы просто насильственно пытаемся думать о Боге, это и будет соприкосновением с Богом. Нет. Это ошибка, которую многие делают. И когда Кришна здесь предлагает нам думать о Нем, Он, безусловно, не советует нам некую искусственную медитацию. Что Он советует нам? Он советует нам попытаться размышлять об этой природе вечной истины, породившей этот мир, и в процессе этих размышлений приобрести определенное умонастроение. И это умонастроение, смирение, благоговение, умиление перед истинной красотой Бога, породившей этот мир, в конце концов приведет к тому, что Бог по своей воле сможет проявиться в нашем сознании. Медитация работает именно таким образом. Вначале мы не имеем еще опыта. Я начал с того, что нам нужно обрести опыт существования или присутствия Бога в нашей жизни здесь и сейчас. Это можно сделать с помощью медитации, но нужно понимать, как. Иногда люди делают эту роковую ошибку, они притворяются, что Бог есть. Они притворяются, что они соприкасаются с Богом в своих мыслях. Они начинают изображать какие-то странные вещи, иногда слезы начинают течь у них. Кришночка, я видел это много-много раз. Это одно, это может быть не так плохо, может показаться безобидным, но на самом деле размышление о Боге с пониманием того, что Бог присутствует всюду, и то, что мы предстоим перед Ним, то, что Он смотрит на нас, то, что Он находится в нашем сердце, то, что мы ничего не можем от Него скрыть. Как Шрила Ниранджан Махарадж сказал, что Бог, находящийся в нашем сердце, имеет эти две функции, упадрашта и ануманта. Он наблюдатель, и Он тот, кто разрешает, позволяет нам действовать. Если мы поймем это, то, что Бог находится всюду, в том числе в моем сердце, и я не могу находиться вне Бога, помимо Бога. В этом случае постепенно-постепенно мысли мои приобретут правильное настроение. Это правильное умонастроение, настроение смирения и благодарности, то, что позволяет Богу проявить себя в нашем уме. И когда Он делает это откровение, когда Он входит в наш ум, благодаря тому, что наш ум приобретает определенную форму смирения, настроение служения, когда мы хотим реально сделать что-то, когда мы желаем добра всем живым существам, понимая, что все они связаны с Кришной, с Богом. Именно это настроение приводит к тому, и это удивительный механизм, что Бог по своей воле открывает себя нам. И в первом стихе Шримад-Бхагаватам Шрила Вьясадев объясняет этот процесс. В первой линии, в первой строке этого стиха «Джанмадяся ятон ваят итаратеш чартеш абигья сварат» он объясняет природу абсолютной истины. У меня нет времени для того, чтобы как бы углубляться во все детали этого стиха. Он говорит, абсолютная истина – это тот, кто породила все, тот, кто уничтожает все и поддерживает все. И что в конечном счете он абигья. Абигья значит, обладает сознанием. Иначе говоря, он личность, у него есть желание. Он не просто некая безличная пустота. И сварат. Сварат значит, что он независимый. Шрила Прабхупада объясняет этот стих, подчеркивает два этих момента. Что значит, что Бог – личность? Это значит, что у Него есть желание. Это значит, что Он независим, в отличие от нас с вами, зависимых живых существ. И дальше, в следующих стихах, «Тэни брама хридая адикава и мухьянти яцурайха, тэджо варим ридам, ятра винимайо, ятра трисаргам риша»,
Намнасвина садани раста кухахам, кухакам, тасям, сатям парам димахи. Он говорит, что Бога можно понять только в процессе откровения, если Он сам открывает Себя нам. И это откровение – результат смирения. Гордыня заставляет человека сосредотачиваться на себе. Почему мы не можем думать о Боге? По очень простой причине, потому что нам есть о ком думать. Потому что мы знаем, кто ближе всех и дороже всех нам. Это мы сами. И мы думаем о себе, о своих привязанностях, о своих врагах. У нас есть масса беспокойств. И это называется гордыня. Когда мы думаем о себе и сосредоточены на себе, и считаем себя центром Вселенной, пупом Вселенной, мы не можем думать о Боге. Но постепенное расширение своего сознания и понимание того, что Бог находится всюду, и прежде всего Бог находится в сердце каждого живого существа. И попытка служить Богу через служение Его частицам постепенно выводит нас из этого мучительного состояния сосредоточенности на себе. На самом деле наша сосредоточенность на себе – это ад. Я читал недавно одного великого православного святого, который цитирует французского писателя Сартра. И он говорит, человек – это ад. Если кто-то хочет понять, что такое ад, милости просим, пожалуйста, загляните в свое сердце. Сосредоточенность на себе – это ад. Когда мы сосредоточены на своих болях, на своих обидах, на своей неудовлетворенности – это ад. Если вы боитесь попасть в ад, то не беспокойтесь, вы уже находитесь в нем. Бояться нечего, вы уже горите там. Никаких проблем нет. Проблема не в том, чтобы оказаться в аду. Это как раз очень легко. Проблема в том, чтобы выйти из ада. И чтобы выйти из ада, человек должен перестать думать о себе. И этот процесс размышления о Боге одновременно сопровождается смирением. В этом стихе, в первом стихе Шримад-Бхагаватам, Вьясадева говорит, «Мухьянти ятсурея, даже великие святые, даже очень чистые живые существа, которые находятся полностью под влиянием гуны благости, введены в заблуждение, они не понимают, кто такой Бог». Суры, ага, суры значит полубоги или живые существа, находящиеся под влиянием гуны благости. Иногда у людей есть это странное представление о том, что если я буду жить благостную жизнь, у меня все хорошо. Вьясадев говорит, у вас все плохо. Даже если вы живете благостной жизнью, эта благостная жизнь будет стимулом для вашей гордыни. Мухьянти яцурая, вы будете введены в заблуждение. Почему вы будете введены в заблуждение? Те джоу варим ридам, ятра винимайо ятха, ятра трисаргам риса. Потому что все время ваше зрение будет закрывать мельтешение гун материальной природы. Переменчивый материальный мир будет приковывать к себе ваш ум. Новости этого мира, сегодня то, завтра другое, сегодня не знаю, что там происходит в мире, какая-нибудь война где-то, еще что-то. И мы будем постоянно думать только об этом. У нас не останется места на нашем жестком диске для того, чтобы думать о Боге. Но если мы в смирении своем склонимся перед Богом, поймем, что Бог находится всюду, что Бог находится в сердце каждого живого существа, и Он хочет, чтобы мы служили Ему, то тогда, как сам Вьясадев объясняет, «Дамна свина садани раста кухакам», что Бог обладает этим качеством самосветящести. Он самосветящийся, дамна. Дамна значит излучающий сияние. Иначе говоря, Он не нуждается ни в каком другом источнике знания. Он сам может раскрыть себя. Дамна свена. Он сам раскрывает себя. Садани раста кухакам. И когда он раскрывает себя, человек становится абсолютно свободным от всех иллюзий.
И поэтому Вьясадев говорит: «Сатьям парам, Димахи, давайте же думать снова и снова об абсолютной истине, размышлять». И размышляя о нем, проникаться смирением. И проникаясь смирением, приближаться к Богу. Развивать в себе эту способность думать не о себе, а думать о любви, породившей этот мир. И таким образом становиться ближе к любви. Таким образом получить отблеск этой вечной красоты, которая породила нас с вами. Поэтому метод один. В конечном счете мы должны обрести любовь. Чтобы обрести любовь, и когда мы обретем любовь, мы полностью сосредоточимся на абсолютной истине. Но когда мы практикуемся для того, чтобы обрести любовь, мы практикуемся в том, чтобы служить Богу здесь и сейчас, развивая в себе смирение и одновременно с этим повторяя Его святое имя. Снова и снова в комментариях к этой главе, 8 главе Бхагавад-гиты, Шрила Прабхупада объясняет, как достичь Всевышнего, как помнить о Нем. Харе Кришна, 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 Харе Харе. Харе Рам, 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 Харе Харе. Как мы можем помнить о Нем, повторяя Его святое имя? В святом имени находится все, весь Бог находится в Нем. И если мы понимаем, кого мы зовем, когда повторяем святое имя, кому мы обращаемся, на кого мы медитируем, то естественным образом качества, нужные качества разовьются в нашем уме. Это самый главный, самый могущественный метод духовного самосознания. Идеал – постоянно помнить о Боге. Как постоянно помнить о Боге? Постоянно повторяя Его святое имя. Харе Кришна, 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 Харе Харе. Харе Рама, Рам, Рама, Харе Харе. И постепенно Бог, который уже находится в святом имени, проявит себя нам, откроет себя нам. По мере того, как наше отношение к этому процессу будет очищаться, по мере того, как гордыня, которая мешает нам правильно обращаться к Нему, с чувством взывать Его имя, будет уходить. По мере того, как мы поймем свою истинную природу крошечного живого существа, вечного слуги Бога, по мере того, как мы в конце концов сможем сосредоточить свое сознание на нем, он проявит себя во всем этом. В этом секрет 8 главы и смысл этого стиха. Спасибо большое.